Днями в Жовтоводському міському історичному музеї імені Юхима Пригожина відбулось відкриття унікальної виставки картин Дніпропетровської художниці Оксани Руденко. За мотивами музичного альбому «Із ворот». Виконавіцю пісень у стилі прогресивний фолк і нежеланної. ми познайомилися з нашою сьогоднішньою героїні, автором цих прекрасних робот Оксани Руденко, Ми узнали її жоланного. Может быть, кто-то помнит, в 91 году вышел фильм «Кикс». Там автором песен была именно Инна Желанная. И вот в 2014 году вышел альбом ее «Изворот». Она стала писать песни, и разыскивать песни русские, украинские, белорусские и э, интерпретировать по-своему. Оксана Анатольевна Руденко, Днепропетровская художница, услышала этот альбом. И насколько произвел на нее работы музыки, ну только в музыке гармония есть, недаром мы говорим, э, впечатление, что была создана эта выставка. Э, я думаю, что некоторые из вас, когда подходили, знакомились, э, спрашивали, почему именно так называются работы. Например, посад, старый муж, Почему здесь старый муж, да? Это все написано под влиянием именно этого альбома, под влиянием песен Инны Желанной. Ну, наша э, художница, она у нас, как она э, сама сказала, я аудиовизуал. То есть она слышит песню и сразу видит картину. На выставке представлено 19 рубит, и каждая відображає конкретную песню с альбома. Чумачи, так назывались железные прутья, которые вставляли в вала. Чумаки ходили за солью, это были очень тяжелые походы, сопряженность ну, так, размещалась, да. Э, опять мой ну, любимый синий цвет, этот Насыщ а -а -а. насыщенный синий. Да. Ну и история этой да, картины. И это. история, скажу, он возвращается домой, но с солью, но без младшего брата, потому что младшего брата он похоронил в Крыму, он его оставил там, осталась его могила. Поэтому, ну, опять же, сидит ангел, который лице, следит за человеком. У человека, это корень, его всегда сопровождает ангел, он присматривает за ним. Мы никогда не остаемся без присмотра, хотя нам кажется, что все так плохо. Ну, на самом деле, мы, по мы всегда по... под защитой, да, просто надо в это верить и помнить. Следующая картина «Фасад», тоже очаровательная да, модели, свадебная украинская песня старинная. Пришла с Киевщины, Девушку, когда э, выдавали замуж, ее сажали на вывернутый наружу овечий плов, ее расплетали, расчесывали, Добре. лежали. Здесь у нее такой период, когда она понимает, какая она красивая, угу. какая она прекрасная, молодая. какая она молодая. Да, да, и там же вот все э, вышивка это того да, региона. Того региона, да, это Киевщина. А коврик вот на заднем плане, это орнаменты взятые гуцульских вот этих ковров. Там будет черный контрастный фон и четкий такой графический орнамент. Тоже яркие цвета. Яркие цвета, да, ну, потому что песня Но как вот автор назвал, изворот слитно так уже все, картины называются. Девушки веселятся, да, витали. они гуляют. Они на выдане, потому что у них у каждой в России лента идет чуть ниже, чем от половины. Если бы лента была заплетена где-то от середины косы, они бы уже не гуляли, не они, уже сват. были бы засватаны, все. Лента в девичьей косе от середины, все. Девушка засватана, уже не гуляет на улице. Ну, то есть здесь такая веселая, из, да, заботная жизнь, да, Одна из парышей держит на руках соловья. Это символ беззаботного девичества. Соловей – девушка свободная. Девушка… То есть еще так, можно. Еще девушка. можно. Немножко пощипеться. Какие а вещи, работы да, Следующая работа береза, это, да? береза. Это... это белорусская уже. Да, это ближе к Белоруссии. но я взяла за основы намотку, которую делали не только в Беларуси, но и в нашем таком районе как Валынь. И вот этот черный орнамент, он тоже характерен для Волыни. Песня о такой свекрови, которая заедает и то и да, Ее тогда девушка. издевается над бедной барышней, замуж выходила по любви, а попала в сущий ад. Ну, тут видно такое лицо у нее очень слабое, беззащитное. Такие женщины, они, как правило, будут не, сопротив... они да, будут терпеть, они не сопротивляются, они будут тебя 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 а утопленница русалка по-нашему, когда погибает одна из трех сестер, и после смерти она уже обращается к брату. Там очень красивые поэтические сравнения: сравнение серых камней с глазами женщины, сравнение шелковой травы с волосами. сравнение річної води со слізами, то есть, песня сама вона настолько поетична і просто що просто залишилося взяти та і перелісувати в річ просто все это Такие нас. сама. Оксана Руденка народилась в Росії. Потім сім'я приїхала у наше місто. Закінчила художниця Дніпропетровське художне училище. Це її перша виставка. І символічно, що саме земляки Оксани Анатоліївни мають змогу побачити ці чудові роботи. При всіх пожелати вам залишатися на же вершині. І на тій вершині покрити нові губини творчества. Щоб чим далі ви йшли, тим глибше ви заходили. І залишалися на висоті. Також красивий, останнього очень талантливий. Спасибо. Ми е, вражені всім тим, що ми бачимо, і е, таку гармонію е, всіх, е, можна сказати, декілька видів мистецтва, і ще й такий розум гострий. І від музикантів, і музичної школи, і від нас. Я дуже вражена виставкою, графікою такою. Чудово Якби я просто от, я собі, якби оці особи, які тут подано, були просто намальовані. Без, без оцеї, такої графіки народної, ці орнаменти, оце все передметено і в кольорі, і в цьому. Це, це така глибина, велика, дуже велика глибина. А, художні, як музикант. Вот если музыкант, зная ноты, он подбирает эти ноты и создает музыку. Также и художник, когда он знает, какие цвета куда ложить, он создает гармонию, гармонию цвета. И здесь как раз гармония цвета на высоте. Вы э, рассказываете, э, желтоводцев приглашаете, потому что выставку мы упросили аксаном, чтобы она была до сентября месяца у нас, так что время еще есть, я думаю, что желтоводцы смогут посетить, увидеть, познакомиться.